Вы когда-нибудь замечали у своей собаки такое поведение? Эти приступы называются обратным чиханием. Выглядят жутко, но на самом деле они не страшны. Обратным чиханием часто страдают декоративные собаки с короткой мордой, например, мопсы и бульдоги. Приступ может длиться от нескольких секунд до минуты. Потом собака успокаивается. Провоцировать раздражение может пыль, резкий запах цветов или духов. Также к причинам приступа относятся излишняя эмоциональность питомца, жадное питье воды, быстрое глотание пищи и тесный ошейник. Есть два способа помочь собаке при обратном чихании. Первый. Закройте собаке ноздри пальцем. Собака вдохнет воздух ртом и приступ прекратится. Второй способ еще проще. Мягко поглаживайте шею собаки и приступ пройдет. В целом обратное чихание не опасно и не страшно. Но если приступы повторяются очень часто, например, по 10 раз в день, то стоит обратиться к ветеринару. А ваша собака так делала?